Собака идет, она выполняет команду рядом, она двигается рядом с проводником, но она отвлекается, не всегда корректно идет, меняет положение корпуса относительно проводника. Проводник опять-таки не показывает левый поворот. И должны более четко показывать необходимое количество шагов. не было. И в группе собака тоже должна идти гораздо более плотнее. Оценка высокая, удовлетворительная. Посадка с движением. А, хорошее развитие упражнения, но собака быстрее должна садиться по команде. Теперь проводник показывает недостаточное количество шагов на удалении от собаки. Но, тем не менее, собака спокойно сидит в ходу проводника. Оценка очень хорошая. Усадка из движения используется. И не совсем корректно, но упражнения. упражнение. Собака приезжает к родникам, Укладка должна быть значительно быстрее. Но собака спокойно лежит под золотом века. Быстро, энергично и прямо с ними бежит. Снимает корректные позиции. Оценка хорошо. Аккуратировка на ровной поверхности. Собака спокойно сидит во время выброса. Быстро бежит за оборотом. Но обратно собака тоже должна возвращаться несколько быстрее, и удержание фокусировки через проводников тоже должно быть более плотное. Оценка хорошо. А через барьер. То же самое, собака спокойно сидит, Через наклонную снимку, к сожалению, собака неудачно выльзовала. И для этого она, была... она не выполнила обратный прыжок, она было много команд по собака вернулась обратно. Оценка недостаточно. Выход вперед с укладкой Собака несколько опережает в развитии упражнения. Бежит по команде достаточно энергично, но не совсем прямо и не сразу ложится. большие смешности, особенно когда вы ее снимаете, вы это отчеты, делаете. Но тем не менее, еще оценка отличная. Кто-то на сегодня оценки не делает, что 760.